Мы Гранд Камин, вот, еще раз повторяю, вы на нашем канале, канал Гранд Камин, сайт также называется Гранд Камин. Вода не крашеная, вода обычная, бытовая вода, горят и мигают, и очень красиво. Вот, на шнуре. Теперь я клянусь, больше не буду врать, буду всегда говорить теперь честно. Но мы устанавливаем звук потрескивания дров, даже помыть прям под душем. Вот, устроить такой сезон купания. Прокручивал в голове, может быть, все-таки дровяной камин с настоящим пламенем. То есть, если вы хотите прожить вечно, смотрите на огонь. То есть, если я, допустим, в 45 лет купил себе дровяной камин, установил его и просидел возле него на протяжении 5 лет, то в 60 лет я уже не буду узнавать своих внуков. Вы спросите у меня, а что это у тебя такое на столе, Артем? Что это за дрова, костер? Я вам отвечу, это паровой камин. Если вы раньше не видели паровой камин, то обязательно приходите к нам на выставку, посмотрите его вживую, потому что такое точно нужно смотреть вживую. И важно понимать, что когда ты не видел такого вообще никогда, люди заходят к нам на выставку и говорят: да, действительно, вот это прям как огонь настоящий. Вот. Это я все к чему? К тому, что это паровой камин, он работает на воде, и как известно, как говорили в пословицах, то что можно смотреть бесконечно на несколько вещей, как течет вода, как горит огонь, и как еще что-то там я забыл. В общем-то, неважно, две из вещей, на которые можно вечно смотреть, это вода и огонь, и они представлены в этом очаге. То есть для меня лично важно, чтобы было на что посмотреть. Действительно, можно залипнуть надолго. Я размышлял еще вот над каким вот моментом. Я достаточно молодой человек, и мне еще рано камин, потому что у нас есть какая-то своя статистика, аналитика. Мы смотрим по аналитике, что камин покупают в большинстве случаев люди уже, которые купили себе квартиры, обустроили себе уют в доме и уже готовы к спокойной старости. Нет, не к спокойной старости, это я уже перебарщиваю. Просто готовы что-то привнести в свою жизнь, что-то такое красивое, эстетичное, умиротворенное. Потому что когда ты молодой, у тебя энергия бурлит, а когда ты уже более взрослый человек, то тебе уже нужно умиротворение, спокойствие, чтобы оставаться во всех стрессовых ситуациях спокойным и счастливым. Как представьте себе, как будто вот вы пришли с работы домой, уставший, нервный, на работе начальник грузит, и вы сели перед камином, перед вот таким вот волшебным камином, который создает из воды огонь. То есть это какая-то сказочная технология, но на самом деле все очень просто. Там стоит парогенератор, он микровибрацией расщепляет воду до состояния мелкодисперсного пара, который поднимается. Мелкодисперсный пар — это значит, что он не такой густой, как обычный пар. То есть обычный пар, который достигается путем нагревания воды, то есть мы знаем, что вода переходит из нескольких агрегатных состояний из жидкого агрегатного состояния в газообразное, и получается, что вот такой вот эффект без нагревания, соответственно, и пар, он легкий, он быстро рассеивается, не создает никакого конденсата. В общем-то, очень достаточно красиво выглядит, еще раз повторюсь. Подсвечивается галогеновыми лампочками, то есть он не сразу такой желтый выходит, как можно подумать. Вода не крашеная, вода обычная, бытовая вода из-под бытового обычного фильтра аквафор в кувшине. Фильтруйте, заливайте бачок на литр, это несложно. 1 литр, его хватает на 7-8 часов бесперебойной работы вот на таком вот режиме. Представьте себе, 8 часов, да вы столько не просидите, у вас не выдержит, это только сможет просидеть монах, который медитирует по 8 часов в день и просидеть. Кстати, медитировать тоже можно перед ним. То есть вот уже загибаем пальцы, можно
отдохнуть после рабочего дня перед камином, можно медитировать перед камином. Также это еще и полезно, потому что это хорошее противоаллергическое средство. За счет того, что пар такой легкий, он заходит к нам в легкие, какая-то тавтология, ну в общем-то не важно. Он заходит нам в легкие и благотворно влияет на наши легкие, соответственно. Вот. Увлажняет он не так сказочно, как увлажнитель увлажняет воздух в помещении, но создает небольшой комфорт в воздухе. Тоже достаточно полезно. То есть уже 3 полезных свойства я насчитал. Так вот, я подумал, о чем я подумал, да рассказываю. Я подумал о том, что я достаточно молодой, но в будущем, соответственно, 100% я себе домой установлю камин. И я подумал, какой же камин я себе установлю? Мы же продаем, Grand Камин компания, мы-то продаем все камины, и паровые, и электрические 2D камины, и мы продаем дровяные, газовые камины, биокамины. Кстати, тоже очень интересная вещь, биокамин, потому что тоже не требует особых разрешений. Их можно устанавливать в квартирах, так же, как и паровые камины, электрические камины. Вот. Но у них тоже есть свои минусы. И я подумал, какой же все-таки я выберу. Сидел я долго, думал об этом. Дровяной тоже хочется очень, потому что это настоящее пламя, это настоящие дрова, вот этот вот уют, который создается за счет настоящего огня. Но все-таки я пришел к мнению, что действительно лучше всех вообще камин. Это сейчас очень серьезное заявление с моей стороны, но лучше всех паровой. Это для меня лично, это сугубо мое личное мнение. Я бы купил себе паровой камин и установил его 100% у себя в квартире. Я вот совсем недавно задумался над этим вопросом и вот пришел к решению. Как я себе это все объяснил и вам сейчас расскажу, как я себе это все объяснил. Дело в том, что, во-первых, электрический камин, его можно установить в квартире. Вы скажете, да, но можно установить также и 2D камин, то есть который за стеклом, который предпочитают некоторые покупатели, потому что туда ничего нельзя засунуть, ничего нельзя положить, ничего туда не упадет, а сюда упадет. То есть, это не особо такой важный критерий, потому что здесь ничего такого особого нет. Туда можно и сувать и руки, и пульт можно засунуть от этого же камина, пусть он там лежит. Ничего не произойдет. Вот. А в 2D камины почему я не хочу? Потому что это уже устаревшее. Это уже устаревшая технология, и это уже не модно, это не интересно уже. Вот это очень интересно, потому что это и вода, и огонь, как я уже говорил, 2 в 1. И на это можно действительно смотреть вечно, в 2 раза вечно. То есть, если вы хотите прожить вечно, смотрите на огонь. Если вы хотите прожить 2 вечности, то смотрите на огонь из воды. Вот, вам простой лайфхак от меня. Далее, что еще? Биокамины. Существуют биокамины, которые можно установить также в квартире. Биокамины, в чем минус? То, что там нужно заправлять биотопливо, и то, что есть, иногда бывает неприятный запах. Нужно проветривать помещение. И биотопливо — это как хорошая такая машина. Биокамин — это как хорошая машина, которую нужно заправлять, нужно платить за это деньги. Вот. Здесь деньги платить не надо. Здесь вода и электричество немножко совсем. Там где-то 300 ватт примерно. 300 ватт, не больше точно, потому что там просто стоит парогенератор и лампочки. Все, больше там ничего нет. И вентилятор, и материнская плата. И в принципе все. Вот. Есть пульт также дистанционного управления, с которого очень удобно управлять. С дивана. Это вот самое главное, что я всегда хотел управлять всем с дивана. Всегда. Магазин на диване, телевизор на диване. Все с дивана. Теперь это вот так вот. Все, наверное, уже после карантина привыкли к своему диванчику, уже сделали себе местечко, продавили. Вот, это спасает очень сильно. Пульт дистанционного управления, с которого можно управлять всеми функциями данного прекрасного очага. Вот, далее, что же еще? Почему именно паровой? Я себе еще прокручивал в голове. Может быть, все-таки дровяной камин с настоящим пламенем, как по-мужски будет, и это очень
уютно и тепло еще. Но я прочитал одну статью, ну как бы это лично, опять же таки, мое мнение, вы можете устанавливать у себя и дровяной, и биокамин. Мне как бы не важно, что вы установите, главное, чтобы вы были счастливы. Мне это вот мое мнение. Я прочитал статью про дровяной камин и узнал, что оказывается, частое использование дровяного камина, особенно если когда ты сидишь и рядом с ним, подкидываешь туда дровишки и хлопаешь в ладоши от счастья, создается негативное влияние на твое здоровье. Потому что ты вдыхаешь гарь, ты вдыхаешь вот эти вот все продукты горения, и за счет этого в твоем мозгу, в твоей голове происходит следующий процесс. Это вызывает деменцию, в общем-то, слабость ума. То есть, если я, допустим, в 45 лет купил себе дровяной камин, установил его и просидел возле него на протяжении 5 лет, то в 60 лет я уже не буду узнавать своих внуков. То есть, это очень опасно, и я подумал, что лучше этого я делать точно не буду. Вы скажете, что да, вот, зачем ты об этом думаешь наперед, но вот я, раз работаю в этой сфере, я решил подумать, что бы я себе сам приобрел, потому что очень часто меня спрашивают, вот, а как, что бы вы себе купили? Я долго не знал, что ответить, действительно, по-честному не знал. И я, постоянно что-то там говорил, вот, я бы там себе вот этот вот красивый портал купил, вот, но не осознавая просто, это, грубо говоря, от балды говорил. Теперь я клянусь, больше не буду врать, буду всегда говорить теперь честно. Вот я пришел к своему мнению, мне пришлось через силу, потому что я раньше не хотел даже думать об этом, пришлось задуматься и принять решение. Что можно рассказать об этом камине? Это у нас кассета 630, здесь размер 635 миллиметров, ширина, вот, длина, называйте как хотите. Вот, по высоте он у нас я не знаю, где моя рулетка. В общем, по высоте он у нас достаточно невысокий, он встраивается в нишу. Вы думаете сейчас, вот, Артем некачественное видео, не рассказал нам про характеристики, а вы спуститесь под видео, там будет ссылка на наш сайт. И там гораздо лучше вам размеры сайт подскажет, чем я, потому что я могу ошибаться и потом придется извиняться, я не хочу. Вот, спускайтесь под видео, вот прям пролистывайте, нажимайте на ссылку, переходите на наш сайт, вот прям на этот камин. И там вы увидите все размеры, все точные размеры. Вот, дрова снимаются здесь, кстати говоря. Там стоит бачок с водой. Покажу. Вот такой вот бачок с водой стоит. Сюда набирается вода. Вот здесь откручивается крышечка. Здесь стоит пружинка, которая, соответственно, когда мы переворачиваем, вставляем, она открывается, и вода поступает постепенно туда внутрь. То есть там следить ни за чем не нужно. Тут стоят галогеновые лампочки, которые достаточно ярко светят. И дрова, кстати, у 630 кассеты горят. То есть они действительно, вот они, прям мигают. Горят и мигают, и очень красиво. Вот, на шнуре, то есть вот они подключаются к очагу. То есть их можно отключить, пойти и помыть даже. Помыть прям под душем. Вот, устроить такой сезон купания. Вот. И опять же таки повторюсь, можно вечно смотреть на несколько вещей. На огонь и воду. Так что будем смотреть. Вот далее посмотрите на его с разных сторон. В ночном освещении, в темном. Потому что вы, естественно, не будете, как я, сидеть при свете дня смотреть на огонь. Вот. Вы, скорее всего, отключите свет и будете сидеть и релаксировать перед таким замечательным камином после работы. Вот. Что же еще я хотел сказать? Мы Grand Камин, вот, еще раз повторяю, вы на нашем канале, канал Grand Камин, сайт также называется Grand Камин. Мы отправляем по всей России
странам СНГ у нас мы отправим в Казахстан, Украину, Беларусь и вообще, в принципе, во все остальные страны, которые вы только захотите. Вот. А по всем регионам России у нас есть плейлист отправки, плейлист отзывы. Вы можете зайти на канал, там есть плейлисты, вот посмотреть, как мы отправляем, упаковываем жесткую обрешетку, всегда следим за грузом, чтобы все было идеально, чтобы все дошло целое. Вот. Работаем более 8 лет, отправили более 15 тысяч каминов. И еще мы устанавливаем звук потрескивания дров. То есть у нас есть дополнительная опция. Также вы можете найти там видео, где есть звук потрескивания дров, который мы устанавливаем. Очень замечательный. Мы записывали 7-часовую дорожку с настоящего дровяного камина. Там действительно очень звучащие отстрелы дров. Вы можете перейти также или позвонить нам на сайт. Мы вам все вышлем, все видео, все фото, все подскажем. Вот. А мы единственные, кто устанавливаем звук потрескивания дров. И еще у нас есть множество дополнительных опций, которые вы можете, пожелания какие-то сделать при заказе. Вот. Делаем порталы на заказ любого размера. Вот под этот очаг сделаем. За дополнительной информацией обращайтесь к нашим менеджерам и спускайтесь вниз, ставьте лайки, переходите обязательно на сайт, потому что я слежу за каждым просмотром. Если вы не переходите, то я сижу и грущу. Вот. Всем спасибо за внимание. Надеюсь, я постарался кратко очень описать свои эмоции. Это был просто вот мой такой рассказ про этот очаг, про паровой вообще в принципе очаг, вот, и про мой выбор личный. Какой вы камин выбрали, спускайтесь, заходите на сайт, звоните, просите Артема и подскажите мне, какой вы сделали выбор. Вот, мне будет очень интересно. Все, всем до свидания, всем пока. Смотрите видео в темноте. Все. Вот, Артем, возьми рулетку, Артем, замерь. Ну хорошо, замерю. Так, высота. Высота у нас. А вместе с дровами или как вам? Какой вам размер нужен? Или просто корпус? Ну, вы спуститесь под видео, нажмите на ссылку, позвоните, и я вам все скину. Вот. Все, пока. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны.
Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.